предыдущей передаче вы смотрели. La troisième coupe. Третья чаша. La mer a été en sang. Итак, море было Les hommes как vont кровь, peut-être courir vers les fleuves, vers les ruisseaux, vers les rivières. и люди обратятся к рекам, к источникам. Mais là encore, toutes les rivières, les fleuves, les sources d'eau, tout sera du sang. И теперь все реки, все источники вод превратятся в кровь, Comme il a fait en Égypte. как это было в Египте. Третий ангел вылил чашу свою в реки и источники вод, и сделалась кровь. Откровение 16 глава, 4 стих. Apocalypse 15. Cinquième coupe. Пятая чаша. Il y aura les ténèbres sur le trône de la bête, Мрак над троном зверя, sur le trône de l'Antéchrist. над троном Антихриста. Comme en Égypte, il y a eu les ténèbres. То есть, Et la Bible dit que ces ténèbres, même on les a touchées. Que les gens, deux personnes, ne pouvaient pas se voir. Et les ténèbres étaient devenues comme de la fumée qu'on peut toucher. написано, что этот мрак, он настолько огромен, что люди не могут друг друга видеть, но он будет подобен такому, как дыму, который его можно видеть и даже потрогать. То есть он такой густой-густой будет мрак. C'est ce qui est dit dans Apocalypse 16, 10 à 11. Пятый ангел вылил чашу свою на престол зверя, и сделалось царство его мрачно, и они кусали языки свои от страдания, и хулили Бога Небесного от страданий своих и от язв своих, и не раскаялись в делах своих. Откровение 16 глава, 10-11 стихи. Il y a une information que l'Église doit savoir. Это информация, которую должна церковь знать. La première Babylone Первый Вавилон a été détruite. был разрушен. La deuxième Babylone Второй Вавилон a été détruite. был разрушен. Mais la troisième Babylone est en train va être construite. Но идет строительство третьего Вавилона. La troisième Babylone va être construite. Et c'est la troisième qu'on appelle la grande Babylone. И имя ему дано Великий Вавилон. Le premier temple est détruit. Первый храм разрушен. Le deuxième temple est détruit. Второй храм разрушен. Le troisième temple où Jésus va venir s'asseoir là, est en préparation pour être construit. Но также третий храм строится, и сейчас ведутся подготовки. Et aujourd'hui, les rabbins et Israël est en train de préparer la construction du troisième temple. И сегодня в Израиле раввины готовятся к построению третьего храма. Le troisième temple sera construit à l'emplacement même que Dieu avait dit à Abraham. И третий храм будет построен именно на том месте, о котором говорил Господь Аврааму. Sur la même terre de Sem. На земле, на которой пребывал Сим. La terre de Sem, c'est le Moyen-Orient. А территория Сима — это Средний Восток. Dans la dispersion, la confusion, langue dispersion, Dieu a réparti les terres sur les trois fils de Noé. Когда произошло смешение языков и люди рассеялись по лицу земли, то Господь точно так же как бы рассеял или распределил троих сыновей Ноя. Et la prophétie du patriarche Noé dit que Japheth aura la plus grande partie du globe. И пророчество Божье говорит, что Иафет будет владеть самой большой частью земного шара. C'est pourquoi Japheth a l'Orient et l'Occident. И вот почему у Иафета это Восток и Запад. Tous ceux de l'Orient et tous ceux de l'Occident sont les fils de Japheth. И все, кто с Востока и Запада, это потомки Иафета. Cam a la terre séparée. У Хама отделенная территория. La terre séparée, c'est que les Hébreux appelaient Faraga. И эта земля называется Фарага. C'est ça qui est l'Afrique. И это Африка. C'est la terre de Cam. Это территория Хама. Et la terre de Sem, c'est le Moyen-Orient, le centre de la terre. И территория Сима это центр
земного шара. Tous ceux qui habitent le Moyen-Orient sont de la même famille, sont de Sem. И все, которые из Среднего Востока, это все потомки Сима. Mais, et de la bouche du patriarche Noé, il a dit Dieu de Sem. Но пророчество, которое прозвучало с уст Ноя, там было сказано «Господь Сима». Parmi les 3 fils de Noé, Sem aimait vraiment le Seigneur. Потому что среди всех 3 сыновей Ноя именно Сим любил больше всего Бога. Et c'est pourquoi de la bouche du père, du patriarche, dit Dieu de Sem. Вот почему из уст Ноя, патриарха, прозвучало «Господь Сима». C'est pourquoi tout ce qui concerne le salut de l'humanité est parti de Sem. Вот почему все, что касается спасения человечества, все связано с Симом. C'est dans la famille de Sem qu'Abraham a été choisi. И именно в семье Сима, в поколении Сима, был избран Авраам. Et l'église est sortie de ses entrailles. И церковь вышла из его чрева. L'église que toi et moi nous constituons est sortie des entrailles d'Abraham aussi. И мы тоже, наша церковь, мы от Авраама. Mais écoutez bien, sur la terre de Sem, c'est là qu'il y avait le jardin d'Éden. И именно на этой территории, которая принадлежала Симу, там находился Едемский сад. Nous ne sommes pas créés dans le jardin d'Éden, nous avons été créés sur le mont Sion. Мы не были созданы в Эдемском саду, мы были созданы на горе Сион. Nous sommes créés sur le mont Sion à Jérusalem. Были созданы на горе Сион в Иерусалиме. C'est là que nous sommes créés. Там мы были Et созданы. après, Dieu a fait le jardin. А потом Господь создал Et il Эдемский a сад. mis l'homme pour cultiver, pour garder le jardin. И затем Он человека поместил в Эдемский сад, чтобы возделать землю и так далее. Quand il y a eu la guerre au ciel, Satan a été vaincu, il a été chassé avec les démons. C'est dans le jardin d'Éden, ils sont allés. C'est sur la terre de Sem, ils sont allés. И когда сатана восстал на небе и был низвергнут, то он тоже попал, скажем так, на Эдемский сад, потому что это уже была земля. Babylone. Вавилон. Premier Babylone, Первый Вавилон, Satan est venu là туда пришел сатана, pour faire tomber l'humanité encore. Après le jardin d'Éden, après Adam et Ève, les enfants de Noé, c'est toujours à Babylone. То есть со времен Адама и Евы дети Ноя — это все еще Вавилон. Satan, là encore, en Mésopotamie, a utilisé Nebuchadnezzar, Belshazzar pour se faire Dieu sur la même place. Затем сатана использовал Навуходоносора, Вальтасара, которые провозгласили себя богами. La deuxième Babylone est tombée. Второй Вавилон пал. Et maintenant, ils vont construire la troisième Babylone au même endroit. И сейчас они хотят создать третий Вавилон в том же самом месте. Au même endroit. В том же самом C'est месте. ce que Saddam Hussein essaie de construire. Il voulait construire. Это то, что Саддам Хусейн хотел построить. À l'emplacement à 75 km de Bagdad. И это находится за 75 километров от Багдада. Son orgueil était tel que finalement il voulait détruire son cousin qui est Israël. И он настолько C'est Satan qui l'inspirait tout ça. Он настолько был таким гордым, и что хотел даже убить своего брата, который по национальности еврей, Саддам Хусейн. C'est ça, les maîtres du monde. On dit non, c'est pas lui qui va restaurer Babylone. C'est pas lui. И вот эти хозяева земли, мира, сказали, нет, это не он должен построить третий Вавилон. Le siège du gouvernement mondial sera là-bas à Babylone. Потому что трон или главный офис третьего Вавилона будет именно там. То есть это мы должны его построить. Le siège de l'Antéchrist sera là-bas. То есть трон Антихриста будет там. C'est pas ailleurs. Не где-нибудь в другом Si on dit месте. c'est à Bruxelles, c'est pas vrai. Ни в Брюсселе, ни в России это Si не on dit c'est à так. New York, c'est pas vrai. Если говорят в Нью-Йорке, это C'est неправда. à l'emplacement là-bas. Это именно там. C'est là-bas Satan est descendu.
И туда, на место pour contrôler l'humanité. третьего Вавилона, придет сатана, чтобы контролировать человечество. C'est en Mésopotamie. C'est là où il y a eu le jardin d'Éden, où il est descendu. C'est là-bas. Это Babylone там, в 1, Месопотамии, или где был Эдемский Babylone сад. 2. И там, где был первый Et la Вавилон, где был grande второй Вавилон. Babylone, qui sera le siège du gouvernement mondial, le siège de l'Antéchrist sera construit là-bas. Это там же будет построен третий Вавилон, где будет трон и правление сатаны. Ils ont détruit Saddam Hussein à cause de ça. И из-за этого они уничтожили Саддама Ils voulaient Хусейна. ressusciter le troisième Babylone. On dit c'est pas le moment, c'est pas lui, tuez-le. И когда он хотел восстановить третий Вавилон, они сказали, нет, это не время еще, поэтому они его убили. Le gouvernement mondial sera en place et ils vont construire le siège là-bas. Потому что когда мировое правление уже начнет как бы вовсю действовать на земле, вот тогда они сами построят этот третий Вавилон. Écoutez bien. Послушайте, Toutes les richesses de la terre, все богатства земли, toutes les richesses все богатства minières минералов, se trouvent sous le sol de Sem. все богатства земли, надр, находятся на земле De Sem. Sem. Сима. Voilà. C'est le Moyen-Orient. Это Средний Восток. Le temps vient, on ne parlera plus de New York. И придет время, когда мы уже не будем On говорить ne о parlera plus Нью-Йорке. de Londres par rapport à la monnaie. Мы не будем говорить о Лондоне относительно валюты. C'est le Moyen-Orient. Это будет Средний Восток. Déjà, tout le monde converge vers là, là où sera le centre de la richesse mondiale. И все уже присматриваются к нему, и они понимают, что именно там сосредоточены богатства. Et le Satan va construire son siège là. И именно там сатана построит C'est свой трон. pourquoi la cinquième coupe, sur le siège de l'Antéchrist, qui est le Moyen-Orient, il y aura les ténèbres. И вот почему, когда сатана построит себе трон на этом месте, Il y aura les придет ténèbres. Comme en суд. Égypte, il y aura les ténèbres. И как в Египте в свое время, этот суд принесет мрак на трон. Uniquement là-bas. C'est uniquement là-bas. Именно там, в том месте. Pas à Kiev, pas à Abidjan, pas à Londres. Не в Non, Киеве, не в c'est là-bas. Абиджане, не в Лондоне, там. C'est ce qui va se passer. Это то, что произойдет. Donc, Babylone étant rebâtie, la troisième Babylone étant rebâtie, Вавилон после восстановления будет огромной столицей elle народа. sera la grande capitale des peuples et le repère de l'immoralité, de la corruption, de l'occultisme, de la sorcellerie, parce que Satan y dressera son trône. Вавилон будет сосредоточением бессмертности, коррупции и оккультизма. Сатана поставит там свой трон. Le trône de la bête sera l'accomplissement de l'étrange vision prophétique de Zacharie. Трон зверя будет осуществлением странного пророческого видения Захарии, Où une femme préfigurant l'iniquité était assise au bord de l'Euphrate, dans un épha, в котором dans une balance. женщина, олицетворяющая нечестие, сядет на берегу реки Ефрат посреди Ефы. C'est probablement là que le trône de la bête sera construit au dernier jour. Очевидно, именно здесь трон зверя будет построен в последнее время. Zacharie 5, versets 5 à 11, Захарии 5 глава 5, 11 стихи, Откровение, verset 17, chapitre 17, 7 à 9. 17 глава 7-9 стихи. Lorsque la cinquième coupe sera déversée sur ce trône de Satan, Когда пятая чаша изольется на трон сатаны, le royaume de la bête qu'il incarne se couvrira de ténèbres comme ce fut en Égypte au temps de Moïse face à Pharaon. царство зверя покроется тьмой, как в Египте во времена Моисея в ситуации с фараоном. Le prophète Joël a parlé de cela. Пророк Иаиль говорил об этом. Joël 2, verset 31 et Jean 3, verset 19. Иаиль, 2 глава, 31 стих, Иоанна, 3 глава, 19 стих. «Солнце превратится во тьму и луна в кровь, прежде, нежели наступит день Господень, великий и страшный». Voilà.
Cette époque de la grande tribulation sera marquée aussi par les ténèbres spirituelles profondes. Это время Великого Суда будет отмечен глубокой, беспросветной духовной тьмой. Les hommes adoreront la bête, Люди будут поклоняться зверю, incarnation de Satan. воплощению сатаны. C'est pourquoi les jugements divins sur l'humanité apostate seront très sévères. Вот почему божественные суды на человечество, отступившие от Бога, будут суровыми. À l'exemple de Jambres et de Janès, deux spirites, sorciers et magiciens, au service de Pharaon, au temps des 10 plaies, les adorateurs de Satan à cette époque-là, à l'instar de Pharaon et ses magiciens qui s'opposaient à Moïse. По примеру Иания и Амврия, двух спиритов, колдунов и волхвов, которые служили фараону во времена 10 казней, поклонники сатаны, по примеру фараона и его волхвов, которые противостояли Моисею, все больше будут обращаться к оккультному противостоянию. Ils vont s'enfoncer dans la résistance occulte et Dieu les frappera alors de ténèbres. И Господь поразит их тьмою. Parce que c'est là-bas le siège de l'Antéchrist où il y aura, c'est le siège de l'immoralité, le siège de la sorcellerie, du spiritisme. Vous voyez, de nos jours, le spiritisme augmente. La sorcellerie augmente. Ce n'est même plus caché. Sur Internet, partout, vous voyez la sorcellerie aujourd'hui. Потому что именно трон сатаны — это будет место сосредоточения наибольших мерзостей, беззаконий и колдовства, магии, волхвования, гадания, спиритизма, оккультизма. И даже сейчас вы видите, как эти все духовные практики все больше увеличиваются. Même, vous voyez, dans le système éducatif du monde, ils sont en train d'introduire le spiritisme, l'astrologie et tout ça. Ils sont en train d'introduire pour que les enfants apprennent. И даже сегодня в системе образования пытаются внедрить какие-то духовные, оккультные практики, чтобы дети учились этим всем оккультным делам. Pour que la jeunesse devienne des sorciers, des spirites, des possédés. Чтобы молодежь становилась одержимой, чтобы молодежь становилась магами, то есть беззаконниками. Maintenant, la 6e coupe. Итак, 6-я чаша. Le fleuve l'Euphrate va s'assécher. Иссохнувшийся Ефрат. C'est un fleuve qui est entre l'Occident et l'Orient. Это река, которая между Востоком и Западом. Il y aura des événements très importants dans ce secteur-là, à la fin des temps. И в конце времен именно в этой зоне будут происходить очень важные события. 6-й ангел вылил чашу свою в великую реку Ефрат, и высохла в ней вода, чтобы готов был путь царям от восхода солнечного. И видел я выходящих из уст дракона и из уст зверя, и из уст лжепророка 3 духов нечистых, подобных жабам. Это бесовские духи, творящие знамения. Они выходят к царям земли всей вселенной, Voilà. чтобы собрать их на брань в оный великий день Бога Вседержителя. Се, иду как тать, блажен бодрствующий и хранящий одежду свою, чтобы не ходить ему нагим, и чтобы не увидели срамоты его. И он собрал их на место, называемое по-еврейски Армагеддон. Откровение, 16 глава, 12-16 стихи. Apocalypse 16, 12 à 16. Je vous ai dit hier que les blocs qui sont en train de se faire, Вчера я вам говорил, что формируются блоки. les nations sous inspiration de Satan, bien sûr, И понятно, что это происходит под руководством сатаны. actuellement font une unité unique. То есть они хотят все больше объединяться и объединяться. Et les blocs se forment. Формируются блоки. Le bloc de l'Est est en train de se former Восточный блок формируется avec la Russie, с Россией, la Chine, Китаем, le Brésil, Бразилией, l'Inde, Индией, l'Afrique. Африкой. Et ça, on dit BRIC. Это называется страны БРИКС. Ils sont en train de bien former ça. То есть это уже формируется. Ceux de l'Occident, То, что от Запада, l'Amérique a fait l'ALENA. и с Америкой это называется альянс.
collaborent avec l'Union européenne, le bloc européen. Но они также сотрудничают с Европейским блоком, то есть Ils ont mis- Европейским Союзом. Et sur leur armée, c'est l'OTAN. И армия — это НАТО. Voilà. Et vous voyez, aujourd'hui, tous les pays du tiers-monde, И вы видите, что все страны третьего toutes мира, ces puissances-là, chacun veut être là-bas pour l'exploitation des biens du tiers-monde. и все представительства этих блоков, этих альянсов, они хотят быть в странах третьего мира, чтобы эксплуатировать людей, чтобы пользоваться их благами. Quand le système antéchrist sera là, après l'enlèvement de l'Église, И когда церковь будет восхищена, le système est déjà là, mais quand ce serait confirmé, и когда господство сатаны как бы будет еще более большим, то есть будет свирепствовать больше, ce serait un temps difficile. C'est 7 ans. это будет очень тяжелое время на протяжении 7 лет. Dans ces 7 ans, il y a 3 ans et demi de paix. Среди этих 7 лет будет 3,5 года мира. Une paix relative Но это будет относительный мир à cause de la dictature. из-за диктатуры. Mais après les 3 ans et demi, Но после 3,5 лет tout va dégringoler. все еще Le système все humain будет va- идти к полной деградации. et les jugements aussi vont commencer. И Mais ce serait un temps dur. это будет настолько тяжелое время, и суды Il va будут faire свирепствовать. que Dieu fait venir Moïse et Élie. Именно в это время придет Моисей и Илья. Parce Моисей и que Илья. pour condamner l'humanité, il faut mettre l'humanité devant sa responsabilité. Pour juger, il faut d'abord avertir. То есть, но для того, чтобы судить, нужно сначала проинформировать том, что человек еще может сойти с худых путей своих, покаяться. L'église est enlevée. Церковь будет восхищена. Dieu ne peut pas condamner les gens comme ça sans les avoir avertis. И Бог не может просто так судить народ. Он сначала хочет их наставить на путь истины, то есть рассказать людям La истину. mission de Moïse et d'Élie, c'est de les avertir. И именно это будет миссия Моисея и Илии. Ouvrez le chapitre 11. Откройте, пожалуйста, 11 главу книги Откровений. C'est un autre message, peut-être plus tard, une autre fois on parlera de tout ça, mais je voudrais que vous soyez bien éclairés là-dessus. Это совершенно другая тема, но я надеюсь, возможно, у нас будет возможность о ней поговорить, но я хотела бы все-таки сказать несколько слов. À partir du verset 3. Начиная с 3 стиха. À partir du verset 11 jusqu'au verset 9. Lisez ça. «И дам 2 свидетелям моим, и они будут пророчествовать 1260 дней, будучи облечены во вретище. Это суть 2 маслины и 2 светильника, стоящие пред Богом земли. И если кто захочет их обидеть, то огонь выйдет из уст их и пожрет врагов их. Если кто захочет их обидеть, тому надлежит быть убиту. Они имеют власть сотворять небо, чтобы не шел дождь на землю во дни пророчествования их. И имеют власть над водами, превращать их в кровь и поражать землю всякую язву, когда только захотят. И когда кончат они свидетельствовать свое, зверь, выходящий из бездны, сразится с ними и победит их и убьет их. И трупы их оставит на улице великого города, который духовно называется Содом и Египет, где и Господь наш распят. И многие из народов и колен, и языков, и племен будут смотреть на трупы их 3 дня с половиною, и не позволят положить трупы их в гробы. И живущие на земле, мы продолжаем до 14. «И живущие на земле будут радоваться сему и веселиться, и пошлют дары друг другу, потому что 2 пророка сии мучили живущих на земле. Но после 3 дней с половиною вошел в них дух жизни от Бога, и они оба стали на ноги свои, и великий страх напал на них, которые смотрели на них». Великий страх напал на тех, которые смотрели на них. И услышали они с неба громкий голос, говорящий им: «Взойдите сюда». И они взошли на небо на облаке, и смотрели на них враги их. И в тот же час произошло великое землетрясение, и 10-я часть города пала, и погибло при землетрясении 7000 имен человеческих, и прочие объяты были страхом и воздали славу Богу Небесному. 2 горе прошло, и вот идет скоро 3 горе. Voilà. Voilà donc ce qui va se passer.
И это то, что произойдет. Quand nous ne serons plus là, Когда нас уже здесь не будет, l'Antéchrist va régner durement. Ce serait ce qu'on appelle la grande tribulation. Антихрист будет все больше и больше свирепствовать. Это то, что называется скорбь, великая скорбь. Et pendant la grande tribulation, И во время великой скорби Moïse et Élie, Моисей и Илья, qui ont été réservés, sélectionnés pour cette mission, viendront. которые были призваны для этого времени, C'est eux qui они vont придут. parler à l'humanité et beaucoup vont croire à leur prédication. И именно они будут говорить к человечеству, и многие уверуют благодаря их проповеди. Et les Juifs vont croire. И иудеи уверуют. Et la Bible parle de 144 000 Juifs à cette époque-là qui vont croire. И Библия говорит, что будет 144 тысячи иудеев, которые уверуют. La Bible dit que tous ceux qui vont croire là seront martyrs. Ils vont être tués par l'Antéchrist. И Библия говорит, что все те, кто уверует, это мученики, и они будут убиты антихристом. Même Moïse et Élie seront tués. И даже Моисей и Илья будут убиты. C'est là qu'ils vont connaître leur mort. И именно тогда они познают свою смерть. Et 3 jours après, leur cadavre, И спустя 3 дня Dieu va les ressusciter et ils vont connaître leur entrée au ciel, leur revêtement, comment? L'immortalité. И после этих дней они воскреснут, и только тогда они познают бессмертие. Pour le moment, Moïse et Élie ne connaissent pas l'immortalité. Ils n'ont pas encore connu l'immortalité. На данный момент они еще не познали бессмертие. Ils ont été enlevés devant Dieu. Они просто были восхищены Ils sont к tenus Богу. devant Dieu pour la fin des temps. И они сейчас пребывают перед Quand Богом ils для vont конца finir времен. la mission, Когда они закончат свою c'est en ce миссию, moment-là, ils vont connaître leur mort comme tous les êtres humains. то есть и только тогда они познают смерть свою, как и все люди, Et ils vont être ressuscités. и затем воскреснут. Quand Moïse et Élie auront fini leur mission, И когда Моисей и Илья закончат свою миссию, alors voilà ce qui va se passer. вот что произойдет. On va parler maintenant l'Euphrate qui va s'assécher. И сейчас мы будем говорить о Ефрате, который иссохнет. Et vous savez, l'Euphrate est destiné à jouer un rôle important dans les événements de la fin des temps. И Ефрат играет очень важную роль в событиях последнего времени. Il est cité 21 fois dans les Saintes Écritures. И о нем идет речь 21 раз в En Священном rapport Писании. avec le jardin d'Éden. В Эдемском саду идет речь о нем. Il a séparé au cours de l'histoire l'Orient et l'Occident. И в течение истории он разделял Запад и Восток. L'Euphrate constitue pour les nations du bassin méditerranéen une barrière naturelle contre l'invasion venant de l'Est. Ефрат является средиземноморским бассейном для наций, природным барьером против вторжения с Востока. L'Euphrate baigne aujourd'hui plusieurs des régions productrices du pétrole qui régissent l'ensemble de l'économie mondiale. Он омывает многочисленные районы, которые производят нефть и которые контролируют мировую экономику. Demain et bientôt, soudainement, l'Euphrate va s'assécher pour faciliter le passage des armées mobilisées dans les pays d'Extrême-Orient qui sont les plus peuplés du globe. Завтра, внезапно, Ефрат иссохнет, чтобы облегчить проход мобилизированных армий стран Дальнего Востока, которые самые многочисленные на земном шаре. Alors, plusieurs prophéties que nous connaissons vont être accomplies. Чтобы исполнились многочисленные пророчества, Ces эти армии завоюют armées Израиль. iront conquérir Israël. Эти армии завоюют Израиль. L'Église n'est plus là, Церкви уже не будет здесь, c'est Israël qui est là. но Израиль здесь. Par la prédication de Moïse et Élie, Но через проповедь Моисея и Илии Israël a pris conscience. Израиль придет в себя, Plusieurs sont convertis. и многие уверуют. Et Israël ne tient plus le même langage que l'Antéchrist. И Израиль больше не будет поклоняться Антихристу. Qu'est-ce qu'il faut? Il ne faut pas qu'il y ait deux paroles. C'est la monocratie. Il faut une parole. Pourquoi Israël va donner un autre son que le son de l'Antéchrist? Donc il faut l'anéantir.
И Израиль станет церковью, которая станет провозглашать Слово Божье. Aujourd'hui, Israël qui est là participe au gouvernement mondial. Сейчас представители Израиля, израильтяне, евреи участвуют в этом мировом правительстве. Israël qui est là, ses fils, certains de ses fils ont fait pacte avec Satan. То есть дети Божьи, как бы по природе дети Божьи, они объединились с детьми сатаны. Dans le système mondial. В мировой системе. Quand Moïse et Élie vont venir, И когда придет Моисей и ils vont Илья, prêcher la repentance à l'humanité. они будут проповедовать покаяние La человечеству. Bible dit que plusieurs Israéliens vont croire. И Библия говорит, что многие израильтяне уверуют, La prédication de Moïse et Élie va les conscientiser. и они пробудятся. Ils vont comprendre qu'ils avaient laissé leur mission, mais maintenant ils vont revenir au Seigneur. И они поймут, что Господь есть Бог, Иисус Христос, и они как бы вернутся опять к Нему. Sous l'Antéchrist, il faut adorer l'Antéchrist, il ne faut pas adorer un autre Dieu. Но так как это будет правление Антихриста, и нельзя другому Богу Donc, qu'est-ce поклоняться, qu'il faut faire? что же делать? Les gouvernements unifiés sous l'Antéchrist И объединенное правление vont под aller pour Антихристом détruire Israël, pour l'anéantir. как бы захочет уничтожить Израиль. C'est pourquoi toutes les armées du monde И вот почему все армии мира, globalisées которые vont глобализированы, aller contre Israël dans la vallée d'Armageddon пойдут, выступят против Израиля в долине Армагеддон, pour anéantir Israël. чтобы его уничтожить, Qu'il n'y ait pas idée de Dieu, un autre Dieu sur la terre que l'Antéchrist. чтобы больше даже такого понятия, как другой Бог или Бог Израиля, не существовало на земле, кроме Антихриста. Voilà pourquoi, quand quelqu'un vous demande, dit, mais l'Antéchrist viendra d'où? Ça vient des Juifs. И вот почему, когда спрашивают, откуда придет Антихрист, Ça vient то Антихрист придет от иудеев. Ça vient des fils de Sem. Он будет от сыновей Сима. Israël est sémite. Израиль — это семиты. Où se trouve Babylone? C'est sur la terre de Sem. Где находится Вавилон? Вавилон находится на территории, которая была дана Симу. Où se trouve le temple de l'Éternel? Ça se trouve sur la terre de Sem. Где находится храм Бога живого, тоже на этой территории. Où l'homme a été créé, c'est sur la terre de Sem. Где был создан человек, на территории, которая была дана Симу. La science, Наука, la loi, закон, les prophètes, пророки, les patriarches, патриархи, les alliances. завет. Entre les mains de qui ça se trouve? В чьих руках это находится? C'est Sem. Сима. Toutes les richesses. И все богатства. Le centre, c'est où? C'est entre les mains de Sem. Это все в руках Сима. Et le diable va choisir parmi les enfants de Sem pour établir un chef plus tard. Но позже дьявол выберет именно среди детей Сима одного президента. Qu'il va investir. Et il sera l'antéchrist. И это и будет Антихрист. Voilà. Tous les systèmes que vous voyez, globalisation, c'est Israël aussi qui participe. Вы видите, во всех этих системах и в процессе глобализации Израиль тоже участвует. La France est rien sans les Juifs. La France n'est rien sans les Juifs. Франция вообще ничего из себя не представляет без L'Europe n'est rien sans иудеев. les Juifs. Иудея ничего не представляет без иудеев. L'Amérique n'est rien sans les Juifs. Америка ничего из себя не представляет без L'Afrique иудеев. n'est rien sans les Juifs. И Африка тоже ничего не представляет без Sur иудеев. les 12 fils d'Israël, sur les 12 fils d'Israël, Среди 12 сыновей Израиля 6 ont leur mère africaine. 6 из них — это африканцы. 6 6. ont leur mère, leur maman africaine. И 6 из них, у них мама африканка. То есть 6 сыновей, которые в Африке живут, их мама африканка. Moïse a marié une africaine. То есть Моисей женился на африканке. Jacob a marié 2 africaines. Яков женился на 2 африканках. Joseph a marié une africaine. Иосиф женился на Donc, sur африканке. les 12 fils, 6 ont leur mère africaine. То есть среди 12 Qu'est-ce que l'Afrique peut 6 faire sans Israël? африканок.
Qu'est-ce que l'Afrique peut faire sans Israël? Что Африка может сделать без Израиля? Qu'est-ce que l'Union soviétique, disons la Russie, peut faire sans Israël? Что Советский Союз, я имею в виду Россию, может сделать без Израиля? Donc vous voyez, comprenez ces choses, l'Église doit comprendre ces choses. Церковь должна понимать все эти вещи. Donc c'est pourquoi l'Euphrate va s'assécher et les armées vont aller vers Israël. Et vous L'Occident va aller vers Israël. L'Afrique va aller vers Israël pour combattre Israël. Вот почему Ефрат иссохнет, чтобы все армии с Америки, Запада могли прийти против Израиля. Sous Satan, Под руководством сатаны, à travers l'Antéchrist. через Антихриста. Ils se rassembleront avec les autres nations contre Israël dans la vallée d'Armageddon. Они объединятся с другими народами против Израиля в долине Армагеддон, Pour la grande bataille в огромной битве, à laquelle le glorieux retour de Christ sur terre mettra fin pour établir sa souveraineté sur l'humanité entière. конец которой будет положен славным приходом на землю Иисуса Христа, который установит свое суверенное правление над всем человечеством. «И иссушит Господь залив моря египетского, и прострет руку свою на реку в сильном ветре своем, и разобьет ее на 7 ручьев, так что в сандалиях могут переходить ее. Тогда для остатка народа его, который останется у Ассура, будет большая дорога, как это было для Израиля, когда он выходил из земли египетской».